Как получилось сделать 4 двери? Как сделать? Зашпаклевать сегодня, а перетирать уже будем, скорее всего, завтра или послезавтра. Вот. Сложного ничего нет. Хотите, я более подробно могу рассказать, если вам интересно вообще посмотреть, как оно будет в конце, в итоге, то приходите на канал, я обязательно вам все сниму, покажу, расскажу. Могу научить, могу предложить даже работу. Все могу, почти. В общем, до скорых встреч.